кого они стреляют, вообще понять невозможно. Тут мирное население и наши солдаты жанки. Сейчас ради, ранили одного бойца, не нашего, а из вот тут, тут. Не, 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 Друг, чужого, не нашего. На этот самый, весь выход на авиацию армейскую, что за Господи, боже, милость. За четверки заходят и аккуратно очереди, б**. с пулемета стреляют все наши бэхи. Б**. Господи Боже милостивый, спаси и сохрани нас Господи Боже милостивый, спаси и сохрани нас грешных Он раненого видел? Они врубили, потому что думали, что они подлетали и взорвались не надо, тут боя нема Я позвонил командиру бригады уже Спокойно, я позвони командиру бригады, сейчас должен выйти на авиацию. Там же, пацаны, чуть уехали.